Здравствуйте, уважаемые гости и подписчики канала ЛПХ Копеечка. Сегодня у нас приятные хлопоты. Сегодня мы готовим новогоднюю фотозону для конкурса «Счастливые моменты». Итак, приступим. Мы решили, что для фотоконкурса «Счастливые моменты» мы сделаем фотозону «Камин» с картиной. Распечатали из интернета картинку камина. Сейчас мы ее обрежем лишнее и склеим. Нужно обязательно обрезать одну сторону. Для того, чтобы когда накладываете одну картинку на другую, у вас не было белого шва. Чтобы картинка собиралась красиво, ровненько. Еще я вырезаю край, то есть оставляю только цветную картинку. Все остальное, вот это вот белое, я убираю для того, чтобы был немножко эффект присутствия. Не совсем нарисованный очаг. Топорную работу убираем. Вот получается край обстрижен более такой фигурный. Да, бегут у меня работать. Отстригла все белое, всю лишнюю бумагу. Теперь вырисовывается общая картинка. Сейчас я буду ее склеивать. Для того, чтобы склеить общую картинку, я выкладываю на пол отдельно фрагменты. Видите, если заметно, то у меня осталась сверху линия и сбоку. Здесь же тоже сверху и с правого бока. Вот теперь я одну картинку накладываю на другую, подгоняю по рисунку, и получается вот так. Такая красота у нас получилась. Кому интересно, пишите в комментариях. Я скину эту картинку в личное сообщение. Ставьте лайки и дизлайки. Подписывайтесь на наш канал. Всех люблю, целую. Всем пока-пока.